Всем привет, кто не знает, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Занимаюсь печным делом. В данное время мы делаем монтаж и строительство теплоемкого камина. Передняя стенка будет у нас с кирпича ручной формовки, низ мы уже сделали, подготовили под мраморную полочку. Вот здесь она будет толщиной у нас 4 сантиметра, плюс мы еще оставили на клей, вот, чтобы и положить. И здесь у нас в чистом виде получается 4 сантиметра, а это мы оставили потай, чтобы она аккуратненько туда зашла и был уже целый кирпич, не резанный, вот, и не половинка, а уже именно целый кирпич. Вот, также вставили вен-решетку. Сейчас скажу, каких размеров. Вен-решетка у нас будет идти черного цвета. Размер у нас идет 35 на 14. Вот. Сейчас я вам покажу, что у нас дальше. Так, а это у нас задняя часть. Здесь будет идти жаропрочная гофра, подсоединяться в тройник под 45 градусов. Также здесь будет стоять шибер прямого хода, который будет перекрывать прямой ход. И уже будет газы у нас уходить в боковой канал, проворачиваться как мертвая петля и подниматься вверх. И, соответственно, будут нагреваться вот эти трубы. За счет нагрева этих труб будет греться воздух. И плюс вот эти кирпичные стенки. Вот. А от самой топки будут еще и нагреваться вот эти стены. Плюс также будет греться воздух. Сейчас я покажу, что нам надо сюда упаковать. Сейчас покажу. Столько труб, это получается около 10 метров труб. Белые решетки с жалюзями. Я вам их покажу попозже. Так, вот этот тройник под 45 градусов. И также вот все вот эти трубы. Вот. И плюс напоследок мы оставим вам сюрприз. Покажем завтра, либо в следующем ролике. Оставайтесь с нами. Вчера мы выложили, сейчас скажу, 1, 2, 3, 4, 5 рядов. Сейчас этих не подрежу, там те маленькие и кусочки, я их положу в вкладку. Вот, и будем уже мы поднимать наши ряды выше. Еще вам забыл показать, мы топку поставили на такие железные балки. Вот они мощные, хорошие. Также мы стенки штукатурим, чтобы вот не было вот такого, чтобы воздух и скользил по гладким стенам. Так, ну и все вроде бы. Продолжаем дальше мы свою работу. Что будем делать, буду снимать и показывать. Оставайтесь с нами. На этом я буду заканчивать свои краткие ролики и скажу, что мы уже за сегодня сделали. Вот, я придумал или не придумал, или кто-то так уже делает, вот так сделать перемычку. Вот это получается лицевая часть перемычки, а это нижняя часть. Мы прорезали. Сейчас я вам покажу, или кирпичик такой у нас остался, да, вот. Остался, мы немножко ошиблись. Вот, сейчас покажу. Вот так получается, в кирпиче мы вырезали такой потай, канавку, вот, и сделали так. И все это дело мы залили клеем с глиной, размешали, вот, чтобы не получился сильно крепкий раствор, и чтобы он немножко играл. Еще плюс мы потом стянем на... Здесь будет стоять гайка и шайба. Все, вот так у нас получилась такая интересная перемычка. Я уровень кинул, все красиво выставил. Также мы сегодня подняли несколько рядов кладки. И все стенки внутренние я заштукатурил, чтобы было хорошее движение воздуха. Уже с понедельника мы будем ставить наши трубы. Вот. Здесь, получается, будет идти опускной канал.
подвертка вверх и вход в трубу. Я думаю, что у нас все получится хорошо. Будет греть и греться будет и кирпич, и дополнительно воздух. Вот. Ну все, друзья, спасибо за просмотр. Если кому видео понравилось, ставьте лайки. Все, и как всегда с вами Печное дело с нами. До свидания и до новых встреч. До понедельника. Всем пока.